Звучит хвалебный гимн. Прислушайся, евреи, и прославляет Эрец Исраэль, обетованная земля святая наша. Летит огонь любви неопалимой, торжественно, едино, незримо, к стране Творца, в небес лазурных чашу. Огонь любви, какой земля не знала, влекущий все сердца к пути добра, стань лучше, чем ты был вчера. Ты слышишь зов небесного хорала? Весь мир теперь к святой земле взывает, которая всех к Богу привела, к стене великой, что хранит от зла, он с плачем благодарно припадает. Храните в сердце, пуще всех сокровищ, свой третий храм, он есть в любом из нас. Израиль осветил и всех от смерти спас, Израиль Божий дом по духу и по крови. Звучит хвалебный гимн, прислушайся, еврей, и прославляет Эрец Исраэль.